Друзья, всем привет! Сейчас мы с вами будем создавать очень симпатичные, красивые вещи. Это декоративные элементы, декоративные какие-то подставки для украшения нашего дома. Итак, что нам для этого потребуется? Вот такие вот силиконовые формочки. Они бывают разные. У меня какой-то неправильной формы в виде среза камня, может быть. Они многоразовые, можно их использовать по много-много раз. Просто каждый раз вам необходимо будет тщательно вычищать формочку и желательно ее обезжиривать, чтобы в дальнейшем ваша работа не подпортилась, если вдруг будут какие-то там пылинки, мелкие элементы. Вот, например, я тут вижу сейчас один. Итак, это будут костеры. Сразу покажу, у меня есть уже даже готовые заготовки, готовые варианты. И это необычные костеры, не как мы привыкли с вами видеть костеры, которые рисуются цветной эпоксидной смолой. Это именно такие вот костеры с элементами, с сухоцветами. Это сухие цветы, которые мы разбиваем на соцветия, выкладываем как-то красиво композиционно и заливаем все это прозрачной эпоксидной смолой. Честно скажу, именно прозрачной эпоксидной смолой смотрится намного более лаконично и стильно, не окрашенной смолой и не полупрозрачной в каком-то цвете, а именно просто в чистом виде прозрачная эпоксидная смола. Так вот, выкладываем, можно не жалеть цветочков, можно побольше, все это мы заливаем водой, и получается вот такие вот у нас подстаканнички. Единственное, сразу хочу сказать, сейчас я вот покажу. Если, вот смотрите, вот тут вот этот костер, он плоский, на него легко можно будет поставить бокал вина, чашку горячую, или может быть это как подстаканник под свечи, декоративный подстаканничек, костеры их еще называют по-другому. Вот он получился плоский, заливка происходит, конечно же, лицом вниз, то есть происходит заливка именно в формочке, да, и сам результат вы уже можете посмотреть только через сутки, когда смола окончательно застынет. То есть мы, грубо говоря, вот так вот залили, да, свою работу, через сутки достаем наш костер, и уже только после этого мы можем увидеть тот результат, который у нас получился. Так как смола прозрачная, там особо сильно каких-то сюрпризов у вас не будет, потому что вы и так можете контролировать и видеть, какая композиция у вас получается изначально. Что-то подправить, пока смола не схватилась и не начала застывать. Так вот, вот этот костер, да, он плоский, все хорошо у него получилось, на него можно что-то спокойно поставить, и это будет без наклона. Есть вот такой подстаканник. Здесь же у нас идет головка цветочка. Вот сейчас покажу. Вот такие вот цветки. И видите, как получается, что цветок, он толще, чем толще самого костера. Соответственно, либо придется это шкурить в дальнейшем, либо вообще вот такие вот крупные головки цветов не использовать. Старайтесь использовать что-то из цветков такое более плоское. Вот лаванда, например, хорошо подходит для таких целей. Вот у меня вот такой цветок, значит, костер получился. И вот здесь та же самая проблема. То есть нужно просто будет отшкурить. Если нет шкурки дома, то можно взять пилку для ногтей. Это, в принципе, это очень легко и быстро сделать. Так, вот он плоский. Итак, перейдем к нашим подстаканничкам. Передо мной 4 подстаканника. Кстати, я еще хочу вам сказать, что если кому-то может показаться слишком простой дизайн, да, то мы вот эти края, бортики наши, обработаем жидкой поталью. Тогда
костер будет очень симпатично смотреться, и он будет иметь такой завершенный вид. Не буду вас томить, сутки мы, конечно же, ждать не будем, когда эти подсохнут подстаканники. Я просто перед вами покрашу бортики именно уже у просохших костеров, и вы посмотрите наглядно, как это выглядит. Но к этому вернемся позднее. Итак, что нам потребуется? Нам потребуется смола эпоксидная. Смолу можно приобрести в нашем интернет-магазине fluidart.ru. Она по консистенции средней вязкости, как мед. То есть смола и отвердитель. Эти два компонента работают вместе. По отдельности составы не работают. Смола идет 1 к 2, то есть 2 части смолы и 1 часть отвердителя. Это я тоже вам сейчас все подробненько расскажу. Давайте приступим сейчас к нашим композициям. Вот у меня лежат на столе всеразличные цветы, сухоцветы. Лаванда, потрясающий аромат у нее, очень вкусно пахнет. Итак, можно сделать подстаканники плюс-минус все одинаковые, а можно сделать как-то разные, да, добавить там каких-то... То есть каждый костер может быть абсолютно разным. Можно по цветовой гамме, вот, например, розовые, да, есть цветы чисто розовые сделать. Если лаванда, то, возможно, какой-то еще фиолетовый оттенок подобрать. Сейчас буду импровизировать прямо на месте, да, я буду придумывать, как бы мне организовать пространство вот внутри вот этого костера. И тоже обращайте внимание, что вот, например, ну, вот эти вот веточки, да, они тоже могут не сильно симпатично смотреться. Старайтесь их делать как бы под корешок, отламывать. Но не до конца, чтобы не то, чтобы вот эти вот соцветия распались. Вот, видите, оторвался. Ну, вот, например, как вариант, да. Вот. И старайтесь, чтобы все-таки от ваших сухоцветов сильно не падали какие-то соринки, какие-то частички, потому что это будет все видно. Вот. Например, можно выдуть. Можно сейчас просто примерить, да, посмотреть, как будет, нравится, не нравится, что-то добавить или наоборот что-то убрать. Вот мне, например, нравятся вот такие вот стабилизированные листы. По-моему, это эвкалипт. Но я не уверена, не буду умничать. Он такой, как будто, знаете, на ощупь, как будто бархатный. Его бы не забываем, да, что лицевая сторона у нас там, где сейчас дно подстаканника. Поэтому кладем все, если у ваших листочков, цветочков есть лицевая сторона, то кладем все вниз. Ну, конечно же, лаванда, как же без нее. Выдернем пару веточек. Лаванда симпатично смотрится именно, когда она идет как в таком букетике, что ли. Аромат невероятный. Вот это вот сухая лаванда. Сразу хочется куда-то в лавандовые поля. Итак, вот у меня 4, ну, четное количество не будем делать, сделаем 5. Постарайтесь плюс-минус держать их все одной высоты. Вот, отломила, положила. Вот, отлично. Да, сухоцветы, они утонут в самой смоле, и получится так, что лицевая сторона вот будет как раз там. Итак, у меня есть вот этот, нет, этот нет. Давайте вот такой цветочек возьмем. Вот этот цветочек, он, в принципе, тонкий сам по себе, поэтому его можно применить как-то так. Так, я бы еще вот такой цветочек положила бы аккуратно работаем с цветками. Положила бы вот здесь. Ну, побольше можно добавить, пару-тройку. Импровизируем, то есть если чувствуете, что нужно побольше добавить цветов, почему бы и нет.
Так, вот еще у меня есть вот такие интересные сухоцветы. Тоже интересно выглядят. Но все это, конечно же, крошится, поэтому аккуратненько стараемся найти веточку. А где приобрести сухоцветы? Вопрос, да? Их можно приобрести в специализированных магазинах. Они, вот если вы в интернете наберете «хочу купить сухоцветы» или что-то в этом роде, то вам выдаст невероятное количество магазинов, которые этим занимаются. Да даже обычные магазины цветочные, тоже кто-то из них может продавать сухоцветы. Вот. Я еще видела в художественных магазинах типа мох стабилизированный, там в небольших количествах он продается, какие-то кора деревьев и так далее. То есть, ну, можно найти при желании. Вот здесь у нас вот так будет. Вот так. Сюда бы я бы тоже положила бы вот эти цветочки. Оп. И можно еще лаванды. Вот это не очень. Вот видите, все крошится. На белом фоне это прекрасно видно. Так. Как-то можно, кстати, вот так. Почему бы и нет? Так. Давайте вот сюда, наверное. Немножко. Угу. Ну и вот так. Ну, вот этот мне нравится. Я считаю, что он завершенный в композиции. Сюда можно чуть-чуть такого добавить цветочка. Тоже бы сделала бы, наверное, наоборот как-то. Вот как-то так. Ага, если вот что-то торчит, лучше, конечно, убрать, потому что потом это будет сделать сложно, и выглядеть это будет потом не очень гармонично, поэтому сразу раскладываем, как хотелось бы, чтобы смотрелось в конечном итоге. Этот меня тоже устраивает. Здесь, кстати, да, оставим как есть. Единственное, лишние соринки надо вытащить. Или просто дунуть. Так, тоже. Ну и вот этот. Угу. Все-таки так. Все-таки так. И добавлю-ка я сюда тоже вот этих вот цветочков. Ну, вот такая вот. Такие вот симпатичные композиции у меня получились, на мой взгляд. Здесь, я думаю, может быть, немножко лаванды или... Нет, не будем, да? Перебор. Итак, когда уже разложили и определились с цветами, с композицией цветочной,
Убираем. Все, это нам пока не пригодится в ближайшее время. Так. Надеваем перчатки. Сейчас мы начинаем работать с эпоксидной смолой. Смотрите, у меня здесь есть весы кухонные. Сначала я налью компонент А, то есть саму смолу эпоксидную. Честно скажу, делаю вот на 4 костера делаю на глаз, поэтому, ну, допустим, 100 грамм. Ладно, да, наверное, 100. Давайте сделаем так, 120 грамм самой смолы. Угу, есть. Хотя нет, маловато будет. Сейчас попробуем еще. Ну вот, 150 грамм самой смолы. Соответственно, если 2 к 1, то нам потребуется 75 грамм отвердителя. Вот как у меня ровно получилось. Берем отвердитель. Так, было 150, получается, нам надо сейчас довести до 225, правильно? Правильно. Оп. Если отвердителя чуть больше, наоборот, даже хорошо. Главное, не меньше. Ну и сильно переборщить тоже не стоит. Итак, отвердитель со смолой есть. Теперь нам необходимо соединить 2 компонента, а это значит, мы начинаем мешать смолу с отвердителем. Мешаем тщательно, минут 5. Не торопитесь, поверьте, важно очень хорошо и тщательно перемешать смолу, нежели потом будет плохо, если она не застынет, и вся эта ваша работа полетит просто в помойку. Смотрите, очень важно, не нужно взбивать 2 компонента, смолу с отвердителем. Очень важно соскребать по стенкам, особенно смола вот сюда вот любит, да, залезать. Поэтому все это достаем. Сначала можно мешать по часовой стрелке, ну а затем против часовой. В любом случае, даже если вы не интенсивно мешаете, у смолы с отвердителем происходит реакция и получаются вот такие вот пузыри. От них мы, конечно же, тоже будем избавляться, когда уже выльем в наши формочки смолу. Обязательно расскажу как. Может быть, кто работал со смолой ранее, то уже догадался, каким образом можно избавиться от пузырей. Кто не работал, то есть 2 способа. Ну, вообще есть способ вообще не трогать и оставить как есть, потому что иногда в каких-то работах пузыри, они имеют место быть и смотрятся специально красиво, да. В основном нужно, конечно же, избавляться от этих пузыриков. Вот, смотрите, видно вам? Она, видите, вот, кстати, по консистенции, да, медовая, как будто бы мед. Это средняя вязкость считается. Но вот она предназначена для рисования картин и для заливки подобных формочек, подстаканничков. Кристально-прозрачная художественная смола. Не имеет ярко выраженного запаха. Я бы вообще сказала, что запаха как такового нет. Запах у нее может идти только при нагревании. Так вот, как избавиться от этих пузырей?
Двумя способами. Это либо строительным феном, где температура разогревается у фена там до 350-400 градусов, и пузыри тем самым лопаются. Но у фена есть поток воздуха, который может снести напрочь просто нашу композицию. Поэтому при заливке костеров, заливке подстаканников мы используем, это горелка, в простонародье называется горелка. Друзья, очень аккуратно соблюдайте технику, правила пожаробезопасности, будьте очень аккуратны. Сейчас сами поймете, о чем я говорю, потому что играть с огнем, сами знаете, да? Но что не сделаешь ради красивого результата. Итак, я перемешиваю тем самым два компонента. Прошло минутки 2-3, я думаю, пока я болтала. Да, можно поинтенсивнее, но не нужно взбивать все-таки, да, можно просто поинтенсивнее мешать. Конечно же, рука устает, это нормально, руки свои не жалеем, продолжаем дальше мешать. Соскребаем по стенкам, по часовой стрелке, против часовой стрелки. Вот вам видно, да? Видите пузырики? Мешаю я специальным деревянным шпателем. Можно мешать также, бывают, знаете, ножи одноразовые, такие 180 миллиметров. Они, как правило, прозрачные. Вот ими тоже очень удобно перемешивать. Если вдруг не можете найти шпателя, не обязательно, можно купить просто пластиковые одноразовые ножи. Да, ручки устают. В обратную сторону. Вообще, старайтесь минут 5. Вообще, когда вы соединяете два компонента, смолу с утвердителем, у вас примерно минут 5 должно уйти на то, чтобы вымесить состав тщательно. И еще потом минут 35-40 на то, чтобы с ней поработать, со смолой. Она имеет такое жидкое состояние еще в ближайшие минут 30-40. Далее уже происходит реакция, смола начинает кристаллизоваться, подстывать, и сложно с ней вообще что-либо сделать. Поэтому, уж 30 минут, я думаю, будет более чем достаточно, чтобы поработать. Итак, все, я домешала. Шпатель мы оставим, нам он еще пригодится. Так, вот сюда положу. Тут как бы просто вот можно вот так вот сделать носик нашему стаканчику. Такой вот носик, да? И старайтесь аккуратненько заливать каждый подстаканничек. Оп. Да, они будут плавать, конечно же, поплывут, поедут. Потом мы их подправим шпателем и постараемся вернуть на место. Старайтесь утопить каждый цветочек в смоле. Объясню почему.
То, что останется не под смолой, когда мы будем пользоваться горелкой, это может загореться. Поэтому аккуратно старайтесь утопить каждый элемент, каждое вот соцветие. Так. Так, есть. Ну, я, конечно, на глаз плюс-минус делаю одинаковую толщину у всех костеров. Ну, видите, очень довольно точно рассчитала нужное количество смолы. Вот еще осталось там, можно чуть-чуть подправить, достать шпательком. Так, вот здесь возвращаем на место нашу композицию. Вот тут, видите, немножко не под корень стебель убрала, придется потом немножко это все спилить пилкой либо наждачной бумагой. Утапливаем цветочки. Так. Еще раз повторю, все должно быть в смоле. Полностью все цветы должны быть окутаны смолой. Если соринки какие-то есть, вытаскиваем прям, пока смола жидкая и можно с ней работать. Тут хочется побольше распределить. Так вот кустик этот. Так, вот это не соринки, это снаружи. Вот видите, это снаружи костера. Угу. Я бы еще добавила. Кстати, пузырьки вот, ну, вообще здесь могут смотреться очень даже интересно. Получается такой эффект, как будто цветы в воде. Вот. Я даже думаю, что вот этот костер не буду трогать и избавляться от пузырьков, оставлю как есть. Ну, вот здесь пройдемся. Так, по толщине смотрим. Вроде бы плюс-минус они все одинаковые. А если вдруг смолы не хватило, то никто не мешает вам заново еще взять состав и замешать немножко смолы и отвердителя. Итак, готово. Ну и теперь вот самое страшное. Берем газ. И вот быстрыми... Так. Ну вот видите, да, про что я говорила. Очень аккуратно. Быстрыми движениями. Ну вот такое фаер-шоу у нас получается. Да, эта горелка у меня довольно сильно интенсивная, да, ну здорово, да, получилось. В такое фаер-шоу у нас получилось. Однако, тем не менее, от пузырьков я успела избавиться. И все, сейчас вот эти вот подстаканнички мы оставляем на просушку на сутки.
Итак, у меня все готово для того, чтобы начать раскрашивать наши бортики нашим подстаканничком. Что для этого потребуется? Для этого потребуется жидкая поталь. Она бывает золотая, серебряная, медная. Ну, у разных фирм бывают более дешевые, более дорогие. Вот именно Love to Art это не реклама, это просто вот рассказываю то, что у меня есть, чем я пользуюсь и что мне нравится. Так написано, Love to Art, да? Она отличная по цене и качеству, и она очень пигментированная, поэтому это то, что нужно. Итак, обязательно взбалтываем поталь, открываем. И также вам потребуется любая синтетическая кисть. Можно побольше, чем у меня. Ну вот я нашла такую. Это Грааль, синтетика, у меня 4. Можно побольше. Берем бортик, точнее берем наш костер и начинаем прокрашивать борты. Вот можно вот так вот плоско положить кисть и вот таким образом пройтись по всему периметру нашего костера. Довольно быстро высыхает, вы пока замкнете периметр костера, где начали, там уже будет застывшие, ну, как правило. Раз. Довольно быстро работаем, растягивать тут как бы нечего. Видите, укрывистость у нее хорошая, у жидкой потали. Поэтому даже второй слой, конечно же, и не нужен. Это более чем достаточно одним слоем. Ну что, видите уже, да? Более такой завершенный вид получается у наших костеров. Такой более нарядный вид. По поводу выбора потали, тут уже на вкус и цвет, как говорится, вы можете выбрать серебро. Но серебро, оно менее интенсивно, оно не так будет блестеть ярко, как золото. Поэтому, если смотрите в интернете все различные ролики с костерами, может, интересовались, то очень часто именно делают выбор в пользу золотой потали для декора вот этих вот бортиков. Да, мне тоже золото больше нравится. Еще можно отталкиваться от цветовой гаммы в интерьере. У кого-то нет ничего золотого дома абсолютно, и вообще как-то к золоту так себе отношение, а все в серебре, в хроме в каком-то, да, то, конечно же, ваш выбор это серебро. В общем, вот так вот достанете перед гостями вот эти костеры, поставите бокалы вина или чашечки с чаем. Конечно же, люди будут интересоваться, спрашивать, а что это вообще такое красивое. Вот такие вот милые безделушки для украшения нашего дома. Я уже почти закончила периметр. Имеет запах поталь жидкая, чем-то похож запах на краску, поэтому старайтесь работать в хорошо проветриваемом помещении. Вот, особенно если есть дома дети, животные, то к работе они не допускаются при работе с поталью и эпоксидной смолой тоже. Только взрослым. Раз, все сделали. И переходим сейчас к следующему костеру. Здесь вот вам видно, вот смотрите, как выглядит все-таки, да, более завершенный вид
когда у костера есть симпатичные бортики. Вот, например, да, похожие. По-моему, очень симпатично. Всем творчества!